Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотел вам представить новый биокамин премиальной марки Goodfire, производства компании Luxfire. Перед вами настольный биокамин Шале. Его отличает деревянное основание из ценных пород, специально засыпанный декоративный камень и топливный блок в центре. Дерево пропитано антипиреном, что не позволяет ему загореться. Все эти биокамины комплектуются топливом, заправочным стаканчиком с воронкой, каминными спичками, паспортом изделий с инструкцией по эксплуатации и коробкой. Более подробные характеристики этого биокамина можно посмотреть на сайте luxfire.ru. Приобретайте данный биокамин, радуйте своих близких и наслаждайтесь теплом.